Купил два абсолютно одинаковых винта, две одинаковых модели. Смарт у дисков в порядке, но почему-то один диск работает, а вот этот вот не хочет. Сейчас покажу, какая проблема. При старте компьютера диск издает вот такой звук. Инициализировать диск у меня в винде не получается. Сейчас покажу, как в винде это все выглядит. Ну и как бы вот вчера, когда диск ставил, он вот здесь вот отображался выцвевшим значком. То есть значок диска появлялся, но он не определялся, как будто не инициализирован или что-то такое. Сейчас вообще уже перестал видеться. Писк потом пропадает через какое-то время у диска, так что не знаю.